Ребят, всем привет! Сегодня я расскажу, почему одна из причин, почему свистит ремень. Вот, это кроется одна из причин, да, это в нашем натяжном ролике. Сейчас я вам покажу, так как, к примеру, вы несколько раз меняли там ролик, у вас основные ролики, меняли кондиционера, там, к примеру, ролик поменяли, там основной ролик, да, потом решили вот этот поменять, вот, и постоянно, когда мы меняли ролики, вот, мы натягивали, правильно, вот этот натяжитель, вот, так он также стоит, вот, мы натягивали натяжителем, да, отдавливали, соответственно, он шел, и после вот этих всех натяжений происходит вот такая интересная штука, видите, вот, у меня дошло до того, чтобы я поменял ремень, у меня сорвало ремень, перекидывало с одной дорожки на другую, это было на Агуре, вот, ну и свистел он сначала, потом он начал рвать, перекидывать, в итоге это вообще жесткий вариант. Потом у меня был вариант такой, что я ездил, у меня засвистел ремень, ну я думал, поменял, вот, ремень все равно свистел на этот, натягивал, менял ролики, в итоге, смотрите, какая щель у нас образовалась, да, смотрите, здесь ее видно, и, соответственно, вот на новом. Вот, причем я так визуально рассмотрел эти ролики, здесь они, в принципе, ничем не отличаются, да, натяжитель, а вот здесь он чуть-чуть отличается. Сейчас я вам покажу, ребят, видите? У них даже разные сами вот эти вставки, видите? И почему-то вот так, если смотришь, и вообще, видите, она чуть-чуть вылазит. Вот, ну, соответственно, этому ролику натяжителя хана, этому хана. Купил я недорогой, за 2200. Вот, в нынешнее время это самый дешевый был. Посмотрим, как он работает, конечно. Вот, но он нормальный. Сами видите, какая у него щель, да? Понятно, он новый, поэтому она и не натянута. Здесь вообще жесть, видите, чтобы вы понимали. Здесь еще как бы на камера не видит, но все равно ее ставишь, его, короче, лучше под замену. Ну и, соответственно, новая щель ровненькая, видите. Сейчас я установлю и посмотрим, что будет.